Решили все-таки печечку-то затопить. У каминчика посидеть. Да бак протестить. Вот новая регулировка, которая... Дэн, покажи там. Сделали по-другому в этой печке. Ну да, я отсюда сейчас покажу. Ты перекрываешь. Сейчас она полностью открыта. Да. Вот сейчас полностью. Сейчас перекрывай. Вообще полностью, смотри. Погасло. Да. Офигенно. Нет, сейчас. Видишь, даже не разгорается. Ее надо разжечь хорошо. Все, он закрывает. Все нормально. Ракета, бомба. То есть не сосет. Но вообще даже не поддувает нисколько. Вот я же сказал, Супер. что будет хорошо. Вот чайник, лунку, блядь. Да, ну что там? И заливать И воду. кипяточек он, оп, как в поезде, оп. Чайку налил, Да. заварил. Все, кипяток. Это причем печка, вот, да, вот она немножко Еле-еле, горит. она Ага. причем у нас сколько всего стоит? Да, покажи, Часик, наверное. покажи. Самовар. Ага. Кайф вообще, да? Не надо даже чайники, умыться можно. А можно и в баню такую сделать. Из чайника в чайник. Сейчас Ну, туда а ты пакетики кинь, да и Там все. вскипел, здесь залил, да и все. Это заварник будет. Нормально. Туда чаю, все. И потом хоп, заварочки. Оттуда хоп, водички. Угу. И все. Кайф. Проводница, чайку. Ой, чайку пошвыркать. Давай. Да, кипяточек в палатке, это прям Он пошел туда. Вот, чаек готов. новый уровень. Да? Сейчас настоится. С вареньем. А, да, можно с вареньем сделать. Кто поможет осуществить мечты? Можно Гони, было парниша. с вареньем. Поехали, мороженое. что? И мороженое. Куда угодно, просто заведи мотор. Лежит Уже там. заводи ты уже этот мотор. Откройте дверь. Давай. И не жужу. Пожалуйста. Чайку. Благодарю.